Всем привет! Вот наконец покормил мальков артемией. Вчера я поставил ее в 2-литровую банку. Вот прошло чуть больше суток. Вылупились рачки. Ну, как вы видите, их очень много. В общем, покормил мальков золотой рыбки. Вот сейчас попробую. Тут много, конечно, не вылупившихся яиц, но и очень много рачков. Ну и вот, они уже давно не ели артемию, наверное. Я их кормил только в начале, когда они только появились. Вот уже прошло 2 месяца, и из-за того, что у меня появились новые мальки гурами, ну заодно и этих покормил. Ну тут, в общем, как будто во сне ходят. Кстати, насыпал же я грунт. Вот он. Ну, как бы по-хорошему можно слой увеличить. Ну, не знаю, мне почему-то так нравится. То есть там такие неровности, холмики появились. И между ними старые камушки, немного на них зеленый налет на старых. Ну, не знаю, мне как-то это нравится внешне, как это все выглядит. Посадил туда растения. Ну, естественно, мои золотые рыбки все его объели. Ну и улитки им очень неплохо помогали в этом. В общем, ну вот так вот выглядит примерно кормление мальков артемией. Очень-очень много рачков, невылупившихся яиц и целая стая мальков. Между ними кублочится. Вот такие вот дела. Вот, ну, давайте посмотрим, как кушают самые маленькие. Тут, конечно, это сложнее увидеть, ну, потому что они маленькие. Вот, зато здесь очень много этих самых рачков. Как бы так, не знаю, я вот не на камеру, я их очень хорошо вижу. Их тут очень много. А вот на камеру не очень получается. Вот они. Вот они. Опять фокус пропал. Целая туча маленьких рачков. Да, фокус попадает не туда, куда надо. В общем, здесь у меня получилось вот то, что я хотел показать. Огромное количество рачков.
огромное количество, и их хорошо видно. Вот, и маленькие малечки там между ними тоже плавают. Ну, их я покормил первый раз артемией. Они, наверное, еще не понимают, что это такое. Хотя между ними там что-то плавают. Вот здесь вот сверху их много. Вот, это не артемия, это мальки гурами. Но они тоже маленькие. Вот, ну, так как я думаю, эти рачки пару дней еще поживут здесь, я думаю, завтра их тут все съедят. Вот. Ну а вот, собственно говоря, та самая артемия. Хороший корм для мальков. И что тут у нас происходит? Ну, тут у нас все такое же поедание. Опять, кстати, как я уже говорил, один малек золотой рыбки, он у меня рос быстрее всех. Ну, я его отсадил. Он у меня сейчас отдельно сидит с гупиками и с меченосцами. Вот, теперь из оставшихся точно так же. Ну, может быть, не один, но парочка, которые начинают расти быстрее всех. Это вот, наверное, вот этот один из самых крупных. И вон там внизу. Ну нет, скорее не один, а штук 5, которые прям заметно крупнее других. Потом много средних, ну и также много маленьких. Вот, наверное, пора вот этих крупных тоже отсадить. И тогда начнут лучше расти остальные. Вот. Ну, в общем, мой аквариум с золотыми рыбками немножко преображается. Да, он длинный, не получается его полностью в камеру поймать, ну, примерно так. Напомню, аквариум 130 литров, в длину примерно 1,10 м, высота сантиметров 40-45 и глубина тоже около 40 сантиметров. Кстати, улиток отдельно вообще не кормлю. Ну, в принципе, их тут всего 2. Я думаю, им тут корма предостаточно. То есть они на самом деле у меня растут. Вот это вот, которая сейчас поменьше, а вот это больше. Но когда я их купил, а это где-то полгода назад, эта большая была меньше, чем вот эта маленькая, а маленькая была, естественно, еще меньше. И я вообще
такого размера улиток, вот этих ампулярий, никогда не видел. Я не думал, что они до такого размера растут. Ну вот, как видите. Ну еще у меня есть. Что у меня еще есть? Где она? Вот такие вот маленькие. Ну как бы все на сегодня. Всем пока.